Приветствую всех на канале, я Наталья. Сегодня у меня приятная беседа. Я буду работать, делиться своими наработками, показывать, как работать, что делать и при этом вести приятную беседу. Если вам интересно, оставайтесь со мной и приступим. Сегодня снова беседка, буду работать и показывать весь процесс работы. Сегодня я буду обрабатывать шары, буду использовать полотно стразовое, также я буду использовать, обрабатывать другие шары и буду использовать и цепочку. Но в любом случае покажу, как работаю, с чем работаю, но будете видеть весь процесс. Возможно, кто-то для себя найдет что-то интересное. А сейчас приступим. Я отрезала 3 полоски полотна, и именно 3 полоски у меня уходят на обработку верхушки. Для работы по сторонам я использую 2 полоски. И вот здесь я уже заранее вывела петельку на сторону, где у меня передняя сторона, где лицевая, потому что здесь будет бантик. И именно под бантиком я всегда подклеиваю, склеивается 2 края вот этой ленты, чтобы приклеить сверху бантик, и уже это надежно держалось. Не получилось что-то сбоку или где-то с краю. Вот я отрезала лишнее, и сейчас не наверх, а вот так совмещаю 2 края, чтобы липкая лента, она склеилась между собой. И тогда получается все ровненько. Так, лишнее убираю, оно мне пригодится. Именно вот эти тройные. И здесь у меня отрезаны полоски по 2 штуки. Вот, и именно ими я буду обрабатывать боковинки. Отрезаю лишнее. Также убираю защитную вот эту сторону ленту и подклеиваю на ленту, которая идет снизу. Вот она у меня. Подклеиваю и вот так пальчиком еще туда вот как бы запихиваю, чтобы все хорошо держалось. Так, у меня тут какая-то мусоринка приклеилась. Убираем. И снимаю вот так постепенно защитное покрытие и подклеиваю. Еще прижимаю пальчиком. Очень хорошо все подклеивается. Если вот эти края не оставлять, как бы сказать, на расстоянии, между собой все склеить, ничего не расклеивается. Многие говорят, что немножко полотно потом иссыхает и все это отклеивается. Если правильно работать, все у вас будет хорошо, ничего нигде не отклеится. И вот здесь я беру чуть побольше, вот видите, и теперь вот так же само, вот, чтобы именно вот эта силиконовая поверхность, она там склеилась между собой. И проверяем, чтобы у нас нигде никаких наплывов не было. Вторую часть, вот эту, мы начинаем обрабатывать снизу. Тоже убираю защитное полотно. Вот это полотно, оно идет 24 сантиметра на 40. И если обрабатывать шары 8 сантиметров, то выходит вот одна целая полоска и одна вот эта половинчатая. Так, снова совмещаем, прижимаем, чтобы полотно склеилось. И я вот также совмещаю, чтобы вот эти стразики, они как бы смотрелись вот в одну полоску. Конечно, этого никто не заметит, если не приглядываться, но все же я люблю, чтобы все было идеально. И вот так все подклеиваю. Так, тут чуть-чуть больше беру. Вот. И снова все вот это дело, все вот туда вот. Так, все подклеиваем. Все у нас ровненько. И у нас, ой, извините, осталась еще одна сторона. Вот я беру еще одну. Так, вот эти маленькие кусочки я всегда сохраняю, потому что потом они мне где-то пригождаются. Так, вот отрезаю край, чтобы этот силикон не слишком там торчал. Снова это все вот снизу делаю. Совмещаю тут все пальчиком, вот так подпихиваю. И все ровненько укладываю. Вот таким образом.
И так продолжаю работу. Делаю второй шар также. Вот все у нас приклеено, все у нас будет держаться. И обрабатываем второй шар. Сейчас я буду обрабатывать верхушку, украшать. У меня это вот такие каплевидные стразы. И вопрос, который мне задают часто, каким клеем я работаю. Я использую разный клей. В основном я работаю уху. Конечно, использую Е600, только беру оригинальный американского производства, потому что другой желтеет. И вот у меня еще есть кристалл, тоже с ним работаю. И для разнообразия вот я взяла кристалл и наношу клей. Вот прямо сюда. Мне тут не надо точечное нанесение, поэтому я просто клей вот так тюбиком его и наношу. И беру карандаш для страз и устанавливаю ровненько стразы. Стараюсь их так равномерно распределить, чтобы все смотрелось гармонично и красиво. Здесь уже вы смотрите от того, какой размер страз у вас и, конечно, сколько страз сюда вместится. Вот у меня все вот идеально вот так получилось. Немного вот так пальчиком выровню, придавлю и отправляю сушиться. На шары всегда сразу стараюсь делать бантики. И на шар 8 сантиметров я использую шаблон 9 сантиметров. И у меня лента 1,5 сантиметра. Многие говорят, что я перестала делать пышные бантики. Ну, что я вам могу сказать? Это все на заказы я делаю, это выбор клиентов. Почему-то в этом году клиенты предпочитают именно вот такой хороший дизайн, много страз, но более скромный бантик. И это правильно, потому что если будет слишком много все перегружено, это будут много страз и на заготовки, и на бантики, и пышный вот такой бант, это будет уже слишком много. Поэтому я как бы и сама предпочитаю делать маленькие, и вот и они хорошо смотрятся. Вот вы видите самый простой бантик, как бы шикарная игрушка, много страз, но самый такой скромненький бантик. И просто вот так перевязываю и делаю узелок. Сначала вот просто ниточку, а затем тут вполне хватает одного узелка, потому что потом все это будет склеено и все будет держаться. И вот такой скромненький бантик получается. Так, вот я сразу вижу, вешалка у меня здесь, вот здесь бантик. И также сделаю второй бантик. И эти шары мы пока отложим. Будем декорировать следующую. У меня будет очень интересный дизайн в красном цвете. И также еще будет в цвете Тиффани. И следующий урок я отдельно покажу, как обрабатывать, как обтягивать сердечко. Потому что у сердечка здесь нету железной верхушки. Покажу, как его обтянуть так, чтобы у нас все вот так вплотную подходило. Немножко сложнее, чем обычно, но все же можно справиться. Ну и моя пластмасска, которую уже пора выкинуть, я приклеиваю ее на двойной скотч, и она мне служит для того, чтобы все подклеивать и не пачкать стол. И обрабатываю верхушки. Вот я всегда беру на одно звено чуть больше, если там я сомневаюсь. И обычно на заготовку у меня идут вот на верхушку 3 ряда, поэтому я одну отметила, отмерила, отрезала и еще 2 таких подбираю, подрезаю, 2 одинаковых. Я уже много раз показывала, как я это делаю. Вот наношу примерно там 4 миллиметра высотой клей и сначала подклеиваю середину. И затем уже подвожу края вот так и склеиваю все вместе. И теперь пинцетом выравниваю по звеньям. Вот, и даю закрепиться. И так делаю нужное количество мне верхушек.
Ну и чтобы показать, как клей работает, буду использовать кристалл. Так, надо убрать тут лишнее. Так, и наношу клей на верхушку. Ну, в принципе, как всегда. Кристалл немного гуще, чем уху. Тоже надо к нему привыкнуть, но можно вполне работать и заменить, если нету нету клея уху. Теперь я беру 3 вместе. А где у меня? Вот тут, да. И все укладываю. Здесь все пододвигаю и тоже все вот так, все звенья перехватываю и все выравниваю. И вот получается красивая ровная верхушка. И также задали вопрос, какие стразы номер использую для верхушки. Обычно я 20 номер беру по внешнему кругу и 16 внутри. Я это обрабатываю сразу, так удобнее. Также буду использовать кристалл. Наношу сюда клей. Вот именно кристалл наносить вот на такие поверхности, где надо приклеить вот верхушку, полностью покрыть стразами, очень удобно, потому что он не сразу впитывается, и он такой вот липкий. И как бы держит состояние такое, и спокойно можно так подклеить, работать. Как бы не высыхает, не надо дополнять. В этом случае вот уху я его иногда наношу достаточно большой слой, но первый слой быстренько впитывается туда, и иногда мне надо как бы доливать клея, дополнять его. Так вот, а именно кристалл, вот у него такое свойство, он как бы держит вот эту вот липкость. Так, это у меня 16 номер. И заполняю вот здесь серединку. Можно и 20-м, но не везде 20 номер влезает, и как бы там получается не совсем ровно. А именно 16 вот получается у нас полностью заполнен вся верхушка. Вот. И также обрабатываю вторую часть. Для последующей работы буду использовать стразовую цепочку. У меня это 2,5 миллиметра. И первые два края, у меня обычно это 2 рулона, чтобы быстрее было работать. И я подклеиваю сразу вот первые два вот этих конца, чтобы они подклеились, и я смогла начать работу. Вот эти края подклеиваются, и в этот же момент я как бы откручиваю стразовую цепочку, и второй край тоже подклею. Я знаю, что она у меня всегда израсходуется, даже если остаются какие-то маленькие края, концы, я все равно их израсходую на когда я клею стразы. Между стразами я заполняю как бы стразовой цепочкой или делаю вокруг. И всегда вот эти все маленькие концы, они как бы кусочки, они всегда тратятся. Но вот в этом случае у меня как бы быстрее все идет. Пока я подклеиваю одну цепочку на шар, вторые края вот эти, они подклеиваются. Вот поэтому и у меня получается еще вот два края уже приклеены, и уже можно третий тоже подклеить, чтобы подклеивался вместе. И потом я сразу уже беру и работаю дальше. Именно так можно сэкономить время, чтобы, ну, попросту его не тратить. Потому что если делать много, как я делаю, особенно сейчас, у меня пошли заказы, я даже не могу понять, не Новый год, я не знаю, что будет перед Новым годом, но вот сейчас, конечно, я очень рада этому. Работаю, стараюсь выполнить заказы. Иногда сижу до самого поздна. Многие видят, я выхожу в эфир ночью, чтобы мне скучно не было. Вот я наношу клей, ну, примерно вот 1 сантиметр. И беру две цепочки, вот эти первые.
и подклеиваю. Оставляю примерно 1 миллиметр и потом пододвигаю, чтобы клей у меня склеил 2 цепочки. Вот. И вот эта игрушка у меня тут уже подсыхает. Я беру следующую. Так, сейчас салфеточку. Вытираем носик. Так, на нижнюю ленту вот. Также наношу. Беру следующие 2 цепочки и подклеиваю. Обычно у меня это идет 5-6 игрушек, поэтому я вот так подряд все подклеиваю, и у меня все закрепляется. И затем, как бы, пока я приклею все 6 штук, возвращаюсь к первой и клею дальше. Ну, сейчас для удобства поворачиваю игрушки. Вот у меня один край здесь приклеен, другой здесь. Ну и как всегда, отодвигаю цепочки в разные стороны. Посередине наношу клей. Стараемся не заходить на края, именно посередине. Вот как мы знаем, расстояние 2 цепочек. Вот так и наносим клей. И сейчас я на цепочку укладываю вот так на край. И вот эту на край. Тут образуется такой маленький зазор. И теперь я пальчиком этот зазор закрываю. Все ровненько укладываю. Так, придерживаю место, где у меня склеилось, куда я наносила клей. Снова его отодвигаю. Так, вытираем носик. И наношу дальше клей. Стараюсь его вот так распределять. И снова зазор закрываем. И получается, клей у нас в середине. У нас подклеивается и цепочка к ленте, и подклеивается вместе. Две цепочки подклеиваются вместе. Все аккуратненько держим. Если вы заметили, я никогда не хватаю за вот цепочку, за где клею. Я стараюсь держать шар, вот боковинки, ну как-то так, чтобы не... Потому что цепочку, пока она не закрепилась, она может сдвинуться. И это будет у нас уже криво. Так, просматриваем с одной стороны, с другой стороны. Так, сейчас я измерю, сколько мне цепочки надо. Чуть-чуть больше всегда беру, чтобы вот эти края также прикрепить к верхней части, чтобы ничего нигде не болталось. Если вы видите, что вам что-то не хватает, там полмиллиметра, лучше взять на одно звено больше, чтобы закрепить, нежели это будет болтаться в воздухе. Такого не должно быть. Все должно быть закреплено. Так, укладываю одну цепочку и вторую цепочку. И теперь зазор закрываю. И вот здесь мы вот так вот как бы пододвигаем все вплотную и немножко распределяем, чтобы у нас было все ровненько. Прижимаем и даем закрепиться. И прежде чем начать работать со второй заготовкой, я снова наношу клей и подклеиваю еще 2 края. Пока я буду работать с той заготовкой, вот эти 2 края, они между собой подклеятся. И я сразу смогу начать работу. И продолжаем. Продолжаем работу и начинаем работу вот тут снизу. Не с верхушки. Так, что-то у меня зацепилось. Так. Не с верхушки, а снизу, чтобы у нас здесь все было ровненько. Я также наношу клей, наношу на ленту и чуть-чуть на стеночки стразовой цепочки. Укладываю цепочку, не доходя примерно 1 миллиметр. Вот, и теперь пододвигаю. И клей у нас пододвинется к стразовой цепочке, к стеночке, и все подклеится. Даем закрепиться. Ну и теперь, когда у нас все закрепилось, мы продолжаем работу. Точно так же наносим клей на середину. Многие спрашивают, почему надо клеить ленту. Объясняю. Если мы наносили вот так клей на шелк, то как бы клей мог растечься по шелку и испачкать нам
ткань, и уже будет трудно все это дело почистить. А когда лента есть, то всю основную вот эту опасность лента берет на себя. Она более плотная, и как бы клей не просачивается, и все как бы хорошо держится, ничего не пачкается, и все получается у нас аккуратно. Так, здесь также лишнее обрезаем. И все подклеиваем. И так обрабатываем все заготовки, которые у вас есть. Не раз показывала, ничего сложного. Думаю, у многих уже набита рука на это дело. Вот у меня тоже. Сегодня подготовительный день. Я вот подготавливаю заготовки. И на днях покажу новый дизайн. Такого еще не было. Вот как с павлинами. Покажу что-то новенькое. Все выравниваем и даем закрепиться. И работаем дальше. Сегодня вместе с вами я подготовила заготовки для будущих работ. Спасибо всем, кто присоединился. И одновременно я еще работала над сердечком. Сниму подробный урок, покажу, как работать. Так, забыла включить дополнительный свет. Вот так получше. Сниму подробный урок, покажу полную обработку. Здесь немного сложнее обрабатывать сердце, так как здесь невозможно прикрепить колпачок. Но в любом случае я все покажу и расскажу. А на сегодня все. Творческих успехов вам и до скорой встречи. Пока-пока.